Из кусочка светящейся глины катаю шарик, формирую голову светлячка, слегка расплющиваю и фломастером рисую глаза, ротик, бровки домиком. В общем, делаю его очень-очень милым. Из светящейся глины делаю блики. Из маленького кусочка глины катаю капельку тела и соединяю тело и голову. Катаю крошечные ручки и присоединяю их к телу. И также делаю маленькие-маленькие ножки и тоже соединяю их с телом. И совершенно тоненькие усики. Обязательно нужно сделать крылышки нашему светлячку. И также присоединить к телу. Светлячка я посажу в баночку, как будто я его поймала. Выключу свет, и маленькое чудо живет и светится в баночке на радость и удивление моим друзьям.